Мы приглашаем вас на виртуальную экскурсию «Разговоры у камина» или «Чудеса случаются» по произведениям Алисы Луниной. Алиса Лунина – современная российская писательница, сценарист и драматург. Всего с начала писательской деятельности у автора вышло более 20 книг в ведущих российских издательствах. Романы Алисы выходили в авторских сериях в издательстве «Эксмо». Это серия остросюжетных романов «Агентство чудес», «Истории любви» и, конечно же, новогодняя комедия. Алиса живет в историческом центре Санкт-Петербурга, где любой выход из дома сам по себе становится приключением, ведь весь центр Петербурга невероятно литературоцентричен. Столь тесное соприкосновение с литературой очень меняет твою жизнь, тебя самого. Во-первых, ты должен хотя бы как-то соответствовать этой обозначенной городом культурной ватерлинии, дотягиваться до нее. Ты должен много читать, в особенности классическую литературу, знать историю, говорит Алиса Лунина. В доме, где она живет, не раз бывал Лермонтов. Этот дом находится по улице Маховой. В доме напротив жил Гончаров. На доме установлена памятная доска. А в доме, где в булочной покупают хлеб, жил Самуил Яковлевич Маршак. В этом доме Маршак жил с 1927 года по 1938 год. На фасаде дома установлена памятная доска из гранита с рельефными буквами и пальмовой ветвью. Каждый раз, возвращаясь домой, она проходит мимо дома, где жил Иосиф Бродский. Сегодня на фасаде дома о Бродском в память о Бродском установлена мемориальная доска. А также в этом доме проживали Зинаида Гиппиус и Дмитрий Мережковский, где находился их знаменитый литературный салон. Также работала литературная студия Николая Гумилева, и где бывала не раз Анна Ахматова. Дебют Алисы Луниной в литературе состоялся в 2009 году с выходом романа «Новое счастье для барышень». Над большим городом снова падает снег, серебряный, золотой, алый, от цвета зажженных новогодних гирлянд. До Нового года осталось всего несколько часов, каждый готовится к нему по-своему. И никто из героинь романа даже не подозревает, какие сюрпризы ждут их в самое ближайшее время. Основные действия развиваются в зимнюю пору. Книги с привкусом мандарин и Рождества, как светлые и добрые зимние сказки, так и ледяные морозные триллеры. Героини романа – сильные, яркие женщины с драматической судьбой, знавшие и счастье, и горечь потерь и разочарований. Кажется, лимит счастья для главной героини исчерпан, но ангел, парящий над снежным городом, уже придумал счастливый поворот в сюжете ее жизни. Читайте роман «Под крылом ангела». Представьте, вы входите в свою квартиру и видите, что на вашем диване спит незнакомая девушка. Вы бы возмутились? Вот и Дымов, известный талантливый пианист, между прочим, возмутился. А как закончится эта история, вы узнаете, прочитав книгу «Рояль под елкой». Новый год – это праздник надежд. И если ты встречаешь его в одиночестве, да еще и в плохом настроении, то что хорошего можно ожидать от предстоящего года? Загляните на странички
книги катилось колечко на снежное крылечко. Роман «Такси новогоднее» познакомит вас с героиней, которая оказалась в безвыходной ситуации, но на пороге Новый год. И вывезет ли ее такси счастья навстречу своему счастью? Ведь на новогоднюю ночь возможно все, даже настоящее чудо. Как известно, иногда несчастье открывает двери счастью. Правда, путь до этих дверей бывает слишком долгим, и не у каждого хватает сил его преодолеть. Но герои романа «Свадьба на Рождество» смогут преодолеть все трудности и стать счастливыми. В книге «Просто была зима» две сестры-близняшки решают обменяться судьбами ровно на месяц, как раз до Нового года. И тут уж сюрпризы посыпались на сестер, как из мешка Деда Мороза сыплются подарки. По романам Алисы Луниной снимают популярные сериалы, выходящие на Первом канале, среди которых «Новогодний рейс» и «За 5 минут до января». Она пишет истории о любви, в которой всегда и чудо, и боль, и выстраданное счастье. Читайте книгу и, зайдя по ссылке, смотрите 4-серийный художественный фильм. Книга «Новогодний рейс». По этой книге тоже вышел художественный фильм в 4 сериях. Перед наступлением очередного Нового года героини книги «Когда часы 12 бьют» есть одна маленькая надежда на новогоднее чудо, ведь в волшебную полночь, пока часы бьют 12, возможно все, даже расцветающие среди зимы подснежники. А ознакомиться с отрывками из книги можно здесь, зайдя по ссылочке. В России снова идет снег, наша огромная страна встречает Новый год, и миллионы людей загадывают желания, надеясь на чудо. Роман «Снег над Россией» ранее выходил под названием «Нас повенчали снежинки». Это трогательная история о том, как накануне Нового года двое влюбленных познакомились в поезде и по приезде расстались. Но молодой человек Данил не сдается, он будет идти навстречу своей любви, пытаясь отыскать возлюбленную среди долгого снега. Ведь скоро Новый год, а этот праздник способен и не на такие чудеса. Ознакомиться с фрагментом книги можно здесь. Алиса Лунина пишет истории о любви,
которые всегда и чудо, и боль, и выстраданное счастье. Только жаль, что для того, чтобы быть счастливыми, нужно совершить столько и правильных, а порой и глупых поступков. А за счастье надо бороться. Никогда нельзя опускать руки, как бы плохо все не было. Ведь героини ее произведений еще и не знают, что скоро судьба сметет все их планы, закружит в новогодней метели, и что всех их ждет невероятная новогодняя ночь. Дорогие читатели, снижайте стресс, читайте добрые книги. Всем счастливого Нового года!